Вы смотрите программу «Новости». Расскажу о самых заметных событиях к этому часу. В студии работает Марфирина Алексеева. Добрый вечер. Почти 329,5 тысяч тонн жизнеобеспечивающих грузов доставили по автозимникам Якутии. Обсуждались вопросы обеспечения безопасности перевозок. Олимпиада сети школ первого президента республики проходит в Усть-Алданском Улусе, о насыщенной программе и участниках. В Амге выявили лучших подражателей птичьих голосов. В конкурсе действовала система слепого судейства. О мероприятии. Почти 329,5 тысяч тонн жизнеобеспечивающих грузов доставлено по автозимникам Якутии. Это 53,5% от полного объема. Данная статистика была озвучена на заседании оперативной группы по вопросам зимнего завоза грузов. Также обсуждались вопросы обеспечения безопасности перевозок в период завершения сезона автозимников. В связи с приближением теплого времени года поручено усилить контроль за соблюдением установленной грузоподъемности транспортных средств на ледовых переправах. Также поставлена задача обеспечить оперативное информирование перевозчиков о планируемых сроках поэтапного закрытия сезонных дорог. Сотрудники Государственной инспекции по маломерным судам проводят профилактические рейды на водоемах города. В марте лед еще сохраняется, и жители продолжают выходить на катки и замерзшие озера. В день инспекторы проводят 1-2 катка, проверяют. С приближением тепла количество рейдов увеличивается. Специалисты раздают памятки и напоминают о правилах безопасности. Профилактические беседы проводятся круглый год. Сотрудники часто проводят лекции в школах. По словам инспекторов, серьезных нарушений с начала сезона зафиксировано не было. Прежде чем заходить на ледовые городки или на катки, надо первоначально ознакомиться с правилом поведения на льду. И опасность, как правильно себя вести, заключается в том, что можно, если не соблюдать правила, то, получается, можно получить травмы конечности, и это уже обращение в медицинское учреждение. Чтобы до этого не доводилось, вот поэтому мы проводим дополнительно профилактические мероприятия. Столетний юбилей не предел. Якутская офтальмология продолжает активно развиваться и внедрять новые передовые технологии. Рассмотреть результаты сотрудничества и порадоваться успехам коллег прилетел зам генерального директора Федерального центра микрохирургии глаза Минздрава России Александр Лосицкий. Кандидат медицинских наук высоко оценил работу Якутской офтальмологической больницы и вместе с ее главврачом разработал план дальнейшего сотрудничества. Стороны договорились о совместном лечении тяжелых случаев заболеваний глаз, а также о методах последующей реабилитации. Высокая оценка офтальмологии Якутии дается не только мной, это традиционная оценка в рамках Национального медицинского исследовательского центра МНТК «Микрохирургия глаза» постоянно взаимодействует с Республиканской офтальмологической больницей. И, пожалуй, сегодня это был не первый выезд, а очередное подтверждение, очередная высокая оценка якутской офтальмологии. Микрохирургия глаза, институт, названный имени академика Федорова, активно помогает нам как и в вопросах, связанных с лечением сложных пациентов, в проведении телемедицинских консультаций, так и в наставничестве, в проведении семинаров по организационно-методической работе, что в первую очередь способствует повышению уровня квалификации наших специалистов. 90 лет в этом году исполняется якутскому апостолу права, доктору юридических наук, первому председателю Конституционного суда республики Дмитрию Миронову. В честь юбиляра организовали круглый стол о вызовах, стоящих перед органами конституционного контроля. Результаты исследований представили участникам со всей страны, от Севастополя до Бурятии. Попутно профессиональное сообщество отметило вклад Дмитрия Николаевича в развитие правовой системы Якутии. Мы продолжаем традиции, начавшиеся в начале нашего прошлого века. И сегодня речь идет о том, чтобы закрепиться на этом рубеже. Но для этого используют все средства, и в том числе такие встречи, как вот на сегодняшний день. Вот с этой точки зрения я всегда к этому подхожу достаточно серьезно, ответственно, и считаю, что это во благо нашей общей жизни.
29-я Олимпиада сети школ первого президента республики собрала 299 участников из 12 образовательных учреждений. Мероприятие проходит на базе Мюрюнской юношеской гимназии Салданского улуса и посвящено 160-летию общественного и политического деятеля Василия Никифорова Кюльмнюр. Олимпиада пройдет по всем предметам. Также состоится научно-практическая конференция. Кроме того, гимназия подготовила различные мероприятия для гостей. Помимо того, что фестиваль носит состязательный характер, наша главная цель – это чтобы наши дети узнали друг друга, подружились и объединились. Всем нашим участникам желаем хороших результатов и успехов. В Якутске состоялась презентация сборника документов старожил русского устья Якутии в историко-документальном наследии архивов. Издание подготовлено сотрудниками научных учреждений и архивов республики и впервые вводит в научный оборот ранее не опубликованные материалы. В сборник вошли 102 архивных документа, охватывающие период с начала 19 по конец 20 веков. Документы отражают социально-экономическую политику и традиционные промыслы. Отдельное внимание уделено вопросам происхождения и расселения населения народов Арктики. Даже когда мы обсуждали пока только вот его подготовку к изданию, очень многие историки, участвовавшие в обсуждении проекта только к изданию, они сказали, что эти документы, которые они желали бы встретить еще энное время назад, но не было такой возможности. А тут в этом сборнике эти документы предоставлены для широкого круга читателей. В Якутске прошла 8-я региональная выставка-ярмарка «Мир Арктики». Событие посвящено празднованию Дня Арктики в республике. А участие в нем приняли 77 народных мастеров из 18 районов и города Якутска. Кроме того, один участник представил Ямало-Ненецкий автономный округ. В целом программа «Мира Арктики» растянулась на 3 дня. Так, празднование проходит с 19 по 21 марта и включает не только выставку, но и различные акции, мастер-классы и другие развлекательные мероприятия. Как отмечают организаторы события, ежегодно оно привлекает все больше участников, что свидетельствует о возрастающем интересе к культуре коренных малочисленных народов. В Амге прошел улусный конкурс «Духовой манок», собравший юный знаток охотничьего дела со всего района. Мероприятие призвано не только выявить лучших подражателей птичьих голосов, но и развить ответственные отношения к природе, популяризировать селективную охоту с использованием духовных манков. Действовала система слепого судейства. Перед выступлением каждый участник прошел жеребьевку и получил порядковый номер. В это время судьи находились в закрытой палатке, где они могли только слышать звуки манка. Такой подход гарантировал максимальную объективность. Оценивался исключительно слух и мастерство. Абсолютным чемпионом конкурса и обладателем главного кубка стал Павлов Саян, ученик 9 класса из села Мяндиги. Дается минута, чтобы участник изобразил живую утку. Это как бы первый этап, он легкий, как раз для детей. Вот ежегодно в это же время проходят соревнования среди взрослых. Там уже более-менее сложная программа. Думаем, что через некоторое время наш конкурс все-таки разрастется, примет масштабы, сможем выйти на республику. В этом году, нашему примеру, пошли в Салданский улус. У них тоже будет проводиться этот конкурс. В Берджигистяхе состоялся второй открытый республиканский турнир по стрельбе из лука среди дошкольников. Организаторами турнира выступил детский сад Кырачан и Малар горного улуса. Главная цель – укрепить здоровье малышей и привить им любовь к физической культуре и национальным видам спорта. Через стрельбу из лука дети учатся ценить традиции своего народа и стремиться к активному образу жизни. В турнире приняли участие 30 юных спортсменов из 10 детских садов Якутска, Горного и Нюрбинского районов. Ребята показали отличные результаты. Победителями стали воспитанники детского сада Сарданга из Нюрбинского района Волан Николаев и Джулия Духова. Дополнительное образование по стрельбе из лука в нашем детском саду уже 10 лет. Развивает силы, выносливость и все качества. В дальнейшем еще планируем на будущий год, каждый год соревнования стрельба из лука в детском саду. И хотим собирать еще много команд.
Долгая подготовка к масштабным соревнованиям Ха-Раян, которая в этом году прошла в Алекминске, оправдала себя. Большая ответственность была возложена и на судейский состав. 2 дня напряженной работы. К слову, они успели не только выполнить свою работу, но и обучиться. Все подробности далее. Наверняка еще долго алекминчане будут вспоминать эти 2 дня, которые буквально пролетели. Настолько зрелищными получились автогонки Ха-Раян. Какое настроение? Супер. Какие особенности вот именно на этом турнире? Во-первых, у вас очень большая семья. Для участников это очень хорошо, очень много участников, очень много зрителей. Но кроме зрелища, за кадром остается работа тех, кто делал, чтобы это зрелище прошло без ошибок, без обид и претензий. Судейский состав был подобран из разных районов республики, и в этом году, кроме непосредственного судейства, получилось провести обучение. Во время чемпионата наша судейская коллегия, еще для нас Черептинский физкультурный институт проводит семинар. Вот мы собрались, наши судьи из разных улусов. Мы не сможем, пользуясь случаем, мы и чемпионат проводим, и семинар судейский проводим. Они получают федерального формата судейской категории. И поэтому мы и так соревнования проводим, и у нас лекции, конкурсы идут. 2 дня на ногах. Практически без перерыва они вели подсчеты, пересматривали видео. Не менее ярким персонажем стал суперкомментатор, который сумел не только доводить информацию до собравшихся, но и делать это с юмором. Осиливает дистанцию до конца. Весенние охотники знают, там утка крякова очень хорошо садится с гусями. Уже финишер. Пилоты не выходим с машины. Волонтеры, артисты, все они достойно доказали. Алекма умеет принимать гостей. Хочу в плюсах отметить очень доброжелательность, атмосферу алекминчан. Елена Фаст, Максим Копылов, Алекминск. Такими были новости к этому часу. До встречи в дальнейших выпусках.